Ассаламу алейкум. Айдер, добро пожаловать. Передаем вам слово. Благодарю организаторов этого мероприятия за приглашение и приветствую всех участников данного форума согласно нашей традиции. Мир вам всем. Салам алейкум. Такова традиция всех мусульманских народов. Приветствовать именно этой фразой. Салам алейкум, мир вам всем. Алейкум салам. Которая точно отображает дух религии ислама, которая объединяет нас всех. Ведь в основе своей мы, мусульмане, всегда желаем лишь мира, не войны точно. Однако, когда агрессия, вражда, зло, коим стала Российская империя на протяжении столетий, а сегодня это рашистская, путинская Россия, вторгается на твою родную землю, грабит, убивает, насилует, издевается. И все мы это видели уже здесь, да, на материковой части Украины. Крым, то я вообще молчу про это. Присваивает и далее, словно раковая опухоль, обволакивает, искажает все вокруг, культуру, религию, ментальность, сплошным потоком наглой лжи, сопровождаемой открытым, скрытым насилием на оккупированных территориях. Ничего не остается, как взять оружие и сражаться против этого зла. И по сути, это есть фитра, естество человека. Защищать свой дом, семью, честь, веру, убеждения. Это и есть глубинный смысл слова джихад, то есть борьбы на пути Всевышнего, о котором говорил пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Ман кутиля дуна малики, дуна эрлахи, дуна динихи. Всем известный достоверный хадис. Таков долг каждого мусульманина, быть на стороне правды, истины. Таков долг каждого человека, который любит свободу, хочет жить свободно, человек не хочет быть рабом. К великому сожалению, нас объединяет история тирании России сквозь столетия. А в эти дни годовщина полномасштабного вторжения, уже как год, да, уже исполнился год, прошел год. Я имею в виду все трагические даты февраля через призму истории. 23 февраля – это депортация наших братских народов, чеченского, ингушского. 23 февраля, 105 лет тому назад, убийство муфтия Катима Намана Челебиджихана. В ночь с 25 на 26 февраля резня наших братьев-азербайджанцев в городе Хаджалы с участием, опять же, советской армии. В ночь с 26 на 27 февраля в 2014 году уже начало оккупации Крыма, в принципе, с которого началась вся эта война. Уверен, что это не все даты, на самом деле, спланированы агрессией, тирании русского мира. А ведь это неспроста. Ведь мы все прекрасно знаем, что 23 февраля они же празднуют День защитника Отечества. Они помешаны просто на символизме. Тирания, зульм России очевидна в современной истории. Я имею в виду прежде всего, что они сделали в Сирии. А противостоять тирании – это долг каждого мусульманина. Сегодня все мы, как никогда, и это на самом деле основной мой месседж вам, посыл. Меня попросили принять участие. Спасибо вам. Попросили дать наставление. Вот мое наставление. Сегодня все мы, как никогда, нуждаемся в сплоченности, в единстве, в объединении усилий. Это то, к чему призывает Коран и Сунна пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи. Очень много аятов на этот счет. Особенно во время войны. Держитесь вместе за верх Аллаха и не разделяйте. Один из аятов. Особенно во время войны. Вот это мурихакум, отдельный аят есть. Не разъединяйтесь в контексте войны, иначе вы потеряете силу и тому подобное. Всем вам известен случай, имам Аль-Газали его описывает. Не современный, современный имам Аль-Газали, потому что два есть, Мухаммад Аль-Газали, автор книги «Нравственность мусульманина». Там эта история приводится. Когда пророк,
ﷺ в одном из своих походов шел, и были сахабы рядом с ним. И они в этом походе остановились на привал. Привал, казалось бы, да? И они так разместились, кто где вообще, разбросались. И это пророку ﷺ не понравилось. И он указал на это. И тогда передатчик этого сообщения, рассказчик этого сообщения, говорит о том, что они все сели рядом, и можно было их словно накрыть одним покрывалом. Таков дух нашей религии. Быть вместе, быть единым, быть сплоченным, особенно во время войны, еще раз подчеркиваю. Я это говорю неспроста, потому что сегодня на самом деле среди всех нас, а этого именно добивалась Россия, добивается мусульманских народов, и крымских татар, и наших братьев-чеченцев, есть всякие недоразумения. Многие говорят, что это российско-украинская война, не наша в том числе, да, если мы говорим про мусульманский мир, и именно мусульман, которые насчитались, скажем так, да, арабских фетв и тому подобное. При всем уважении к нашим арабским шейхам в мусульманских странах, которые не понимают действительность, которая происходит здесь. У многих есть обиды, особенно у наших братьев-чеченцев. По типу мысли, где же был цивилизованный мир, когда была резня в Чечне и тому подобное. Такие мысли имеют право на существование. Они действительно имеют право на существование. Но я же скажу так, все, что происходит в этом мире, оно происходит по воле Всевышнего. Если тогда Аллах не дал победу, значит, Он так решил, значит, в этом есть мудрость. Это ни в коем случае, конечно же, не оправдывает ошибки чьи-либо, преступления чьи-либо, нет. Просто это наставление всем нам, в первую очередь мне и всем вам, чтобы мы перестали на это что? Пенять. Время настоящее, время не прошлого. А сейчас именно время быть единым, быть сплоченным, быть на стороне правды, быть на стороне истины. Я, как неоднократно говорил в своих выступлениях, без свободного Крыма, а Крым это Украина, то есть без свободного Украины не может быть свободного Кавказа. Без свободного Кавказа не может быть свободной Украины, потому что рано или поздно это все вернется сюда. И Чечня, и Кавказ на самом деле петля, одна из петель, за которую сейчас Российская империя держится в том числе. Россия должна вернуться в свои исторические границы в Москву. Иншаллах, время сейчас быть едиными и бороться каждый на своем деле. Кто словом, кто силой, кто просто дуа, возможно, мольбой. Каждый должен быть на своем месте. Ваджазакуллаху за хайр. Я все. Здесь присутствуют представители правительства Чеченской Республики Ичкерия. Здесь присутствуют представители украинских организаций, активисты, молодежь. Все вас приветствуют и благодарят вас за ваше выступление, за ваши теплые и благие наставления. Пусть Аллах уберегает вас и всех, кто с вами. До свидания. На этом мы прощаемся. Ассаламу алейкум.